Готов список автодорог, которые отремонтируют в 2017 году. Перечень предварительный. Его могут откорректировать весной, когда растает снег и обнажатся новые проблемные участки. В списке 22 отрезка магистрали. Адреса будущих дорожных ремонтов вы сейчас видите на экране. Здесь выберут отдельные поврежденные участки, их и отремонтируют. Уже сейчас ясно, что асфальт обновят и в центральной части города, и на Яграх, и в кварталах. Список сформирован при участии мэра Северодвинска. Михаил Гмырин лично осматривал автодороги во время рабочих поездок по объектам городского хозяйства. Ознакомиться с перечнем можно на сайте администрации Северодвинска.